Говоришь, человек. Лучше приклеим прямо на вылез. Последний месседж от прокуратуры да, на последней пресс-конференции был о том, что люди неактивны и не дали свидетельств по 26 января. Да, мы кинули клич в Фейсбуке о том, что люди принесите свои свидетельства. Раз прокуратура нам говорит, что мы неактивны, вот я написала свои, то, что я видела. Вот мы взяли коробочку, и мы хотим собрать свидетельство людей и передать его прокуратуре. прокуратуру. Адвокат Станислав Пасечник, он сделал ну, форму, да, на кого писать и как. Ну, я попросила у него помощи. Мы вывесили это в Фейсбуке, есть шаблон. Ну, а там уже каждый пишет то, что он видел. Я писала то, что я видела. Я не была, например, до вечера под администрации, я до ночи была в РОВД. То есть кто-то был до вечера под обл. администрации. Каждый ну, должен написать правду, то, что он именно видел, а не с чьих-то слов там, или еще как-то. Да, люди смогут катанию, если не Берут, ладно, будут. Прокуратуру да. у них есть тут ящик, где принимаются да, все заявления. Пожалуйста. Людям. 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 Меститель прокурора області Халин Олег Легвалівич представьте, ви скажите, кто вы Громадянин України, учасник 26 січня подій, які відбувалися під облдержадміністрації. Скажіть будь ласка, яка зараз ситуація по працівникам прокуратури, які відкривали справи проти майданівців 26 січня і пізніше? Вони працюють до сих пір в органах. Все працівники прокуратури, які причастні до розслідування этих справ, були. уволены из органов прокуратуры. А по призвищам вы можете назвать? На, сеч... на сегодняшний момент я, конечно же, не помню, но... А вы можете подготовить но 5 зам... Я уже говорил об этом, что пять бывших заместителей прокурора области а нам не и один заместитель прокурора города были... А них у... кто в судах представляли прокуратуру? Да, эти все люди на сегодняшний а момент... А сколько уволены? это людей приблизительно? Это не пять людей было? 15 человек, вот, по вы... Там их больше было. Ну, если вы хотите, мы отдельно все можем посчитать. Да. Если у вас есть конкретные фамилии, у нас мы готовы. Мы собрали прикладом прізвища зараз я даю вам конкретне прізвища: прокурор Самалеевич і Лисих. Вони працюють? Самалеевич точно уволен, Лисих потрібно уточнити, но ну, я думаю, то. Уточніть, будь ласка. Все, всі, я ще раз говорю. Співробітники прокуратури, всі. Скажіть, будь ласка, звинені. скільки працівники служби безпеки були затримані і, і посажені за грати прокуратуру? Mm -hmm. Досудебное расследование в отношении сотрудников. Службы безопасности относятся к подследственности военной прокуратуры. Эти вопросы следует адресовать их. Військовая прокуратура. А вы да. не знаете, Військовая прокуратура занимается тем исправлением. Не, не готовы вам ответить на этот вопрос. А вы сможете, кстати, Если, если вы, вы официально обратитесь, мы дадим вам официальный ответ. Я разумею. Скажите, пожалуйста, если можно, есть ли шанс, это, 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 что организаторы будут наказаны не так не или не иначе? Два года мы прошло, на самом деле, реально да. реального наказания нет. Вы присутствовали на пресс-конференции, которую я давал? Может, новая информация? Новая информация. Информация та же. В суде находится дело в отношении, как мы считаем, двух организаторов, в отношении которых было добыто достаточно доказательств, чтобы направить дело в суд. Это слушание затягивается в связи с тем, что там, как я вам говорил, больше 80, по-моему, человек, свидетелей и потерпевших. Поэтому мы максимально стараемся ускорить этот процесс. Но я думаю, и суду вам стоит задать эти же вопросы, которые назначают эти процессы не каждый день. Раз в неделю, раз в две недели. И вы нам таким образом тоже поможете. Скажите, какие показания, какие доказательства а, могут вам предоставить журналисты и те люди, которые ну, вот сейчас да, за нашими спинами, для того, чтобы были привы каким-то образом наказаны помимо организаторов заказчики мы знаем кто это вы тоже прекрасно знаете кто это если нет мы вам давайте так заказчики, если заказчики... если у вас есть доказательства и вы можно, готовы можно, дать можно, такие можно, заявления можно, и показания можно, пожалуйста по мы, готов, вопрос, мы, готов, да, мы готовы мы готовы мы готовы сейчас прямо сейчас принять у вас такое заявление начать криминальное проваджение его расследовать если у вас действительно есть конкретные факты а не просто голословные заявления Например, людям Например уголовно процессуальный кодекс предусматривает четкий перечень. Что это такое? Если вам конкретно известно, кто что совершил, мы предупреждаем вас об уголовной ответственности, вы ставите свою подпись и заявляете о совершенном преступлении. Мы принимаем, начинаем расследование и расследуем эти факты. Порядок вам известен, вы же все видеозаписи приобщены к материалам криминального права. Достаточно. Если вы хотите, если вы опознали кого-то на видеозаписи, вы можете тоже обратиться. Мы вас допросим. И если вы кого-то действительно опознали, кто еще не привлечен, мы будем работать в отношении... Без... несколько человек в розыске, несколько человек направлено в суд, уже и несколько осуждено. Получается На видеозаписях порядка тысячи человек. 500 с одной стороны, 500 с другой. Человек... Это не значит, что каждый совершил преступление. Человек... Я вам говорил, следователи, процессуальные керевны, все лица, в отношении которых Собрано достаточно было доказательств, находится в суде. Для того, чтобы у вас было больше доказательств, общественная организация ⁇ Коррупционную палестину налевает ⁇ Колесса фамилия. К нам обратились общественные активисты, потерпевшие тех событий. Они написали заявление с конкретными фамилиями, свидетельствами. Вот и они сейчас хотят также передать вам. То есть вы здесь... официально это передаете? Да, я официально передаю. Также здесь фотографии. Я не знаю, люди... что здесь находится. Здесь я но... Здесь, здесь не помню. Селять. Возьмите фотографии, мы также, откроем, которые да. люди. Что Там, да. Там в ну, да, мы... Хорошо, хорошо. Мы это официально сейчас проведем, зарегистрируем, зарегистрируем и будем рассматривать установленным купил порядок. Ну я ж не знаю, что там, что там указано. Ну, ну давайте мы почитаем, почитаем. Я хочу с вами познакомиться. Я адвокат Пасян Виталий Эдуардович. Очень приятно. Я в свое время защищал 14 человек, которые были задержаны. Из них около 10 человек были избиты. То есть соответствующие заявления о преступлении были поданы. В 2014 году я подал заявление о преступлении в отношении следователей, прокуроров и судей, которые принимали участие в незаконном задержании и лишение людей свободы. На сегодняшний день я знаю, что по двум судьям принято решение да. открыть производства. Да. Завтра будет слушание дела по судье решетнику, судья Бивик в розыске. Да. В отношении следователей и, прокурор, и прокуроров продолжается. Следствие. продолжается? продолжается. Есть криминальное проваджение по ним да, или нет? Да, да, есть криминальное провадживание. В, в каком украс... органе оно находится? Мне хотелось бы ознакомиться. Я в прокуратуре, я с 7 декабря на, работаю в этой должности и отвечаю за это направление. Я понял. с вот 7 числа с декабря готов сказать, что мы это дело активизировали. А, вы его активизировали? Хорошо. Да, меня, меня интересует момент по поводу следователя судьи Раз и по поводу да. избиения тех, ли, тех лиц, которых избили работники милиции. Там все элементарно просто. Задерживали их работники милиции. Да. Да. Они потом были свидетелями. Мы этим вопросом занимаемся. Тоже. А да. где это производство находится? У нас. Тоже у вас? Да, Значит, я могу в пятницу подъехать к вам Пожалуйста, на прием. С узнать да. номер криминального провожения да, непосредственно... Кто если кто-то есть из тех лиц, кто является потерпевшим, вы берите с собой. Я у, тоже меня, приму. у меня есть все потерпевшие, просто, просто их уже допрашивали. Потом, потом перестали допрашивать. Потом... Ну, ну, знаете, когда, когда я услышал о том, что потерпевшие являются как бы не очень активными. знаете, ну два года прошло с того времени, и уже несколько руководителей сменилось. Я, это я знаю. скажу, при последнем руководителе все дела направлены в суд при последнем руководителе прокуратуры.